Друзья, словил сейчас себя на мысли, что вне зависимости от настроения, хорошее это настроение или плохое, тебе грустно или наоборот там, веселишься, когда ты приходишь на море, ты просто получаешь дозу какого-то витамина счастья, что ли. То есть посмотрите, вот просто послушайте этот звук моря, волны. Сегодня почти нету волн, но это все же, это класс, это просто класс. Это, блин, кайфово на самом деле осознавать, что ты живешь на море. Ты можешь в любую секунду просто прийти, понаслаждаться в свой перерыв рабочий, просто уйти домой дальше, работать. Блин, вообще кайф.